Здравствуйте! В данном видео я расскажу, как получить иностранцу разрешение на временное проживание в Беларуси, или простым языком РВП. Разрешение на временное проживание позволяет иностранцам находиться в Беларуси в течение 1 года без ограничения количества дней и в дальнейшем продлевается каждый год. Прожив с данным разрешением 7 лет, а с 1 июля 2020 года 5 лет, можно будет получить разрешение на постоянное проживание. Или простым языком получить вид на жительство. Для того, чтобы получить разрешение на временное проживание, нужно иметь основания, и таковыми является: первое — работа в белорусской компании; второе — покупка собственного жилья, то есть квартиры или дома; третье — обучение на дневном в учебных заведениях Беларуси; четвертое — брак с белорусом или наличие близких родственников белорусов; пятое — если есть основания для получения белорусского гражданства или раньше иностранец был гражданином Беларуси; шестое — получение медицинской помощи в стационарных условиях в белорусских больницах. Из практики можно сказать, что самое популярное основание – это работа или покупка собственного жилья. Кроме самого иностранца, разрешение на временное проживание может быть выдано членам его семьи. Но для этого нужно подтвердить, что у семьи достаточно денег для проживания в Беларуси. То есть минимум должно быть $120 в месяц на одного человека. Если у иностранца есть одно из перечисленных оснований, он должен въехать в Беларусь по визе, цель которой бы не противоречила основанию получения разрешения на временное проживание. Что это значит? Это значит то, что если он приехал для работы, то он должен въехать по визе с правом найма на работу. Нельзя приехать по частной или туристической визе и получить разрешение на временное проживание под работу. Для получения разрешения на временное проживание нужно обратиться в отдел по гражданству и миграции того района, где будет проживать иностранец. Для этого нужно подать пакет документов, куда входит: во-первых, заявление; во-вторых, паспорт и его нотариальный перевод; в-третьих, документ, который подтвердит, что иностранец имеет основания. То есть это может быть разрешение на работу и трудовой договор, документы на собственное жилье, договор на медобслуживание, документы с учебного заведения, и так далее. В-четвертых, нужно предоставить документ, который подтверждает, что иностранцу есть где жить в Беларуси. Например, договор аренды на квартиру, или документы на собственное жилье. В-пятых, нужно предоставить страховой полис и оплату государственной пошлины, которая составляет 81 белорусский рубль или приблизительно $40. Если иностранец планирует проживать вместе со своей семьей, тогда дополнительно предоставляется свидетельство о рождении детей, свидетельство о заключении брака, выписка с банковского счета, то есть подтверждение, что семья имеет деньги для проживания в Беларуси. И также на каждого члена семьи нужно оплатить госпошлину по 81 белорусский рубль, или $40 на человека. Тут важно, что сотрудники отдела по гражданству и миграции будут смотреть на сроки действия документов иностранца. И какой закончится быстрее, то есть страховка, договор аренды или разрешение на работу, на такой срок выдадут разрешение на временное проживание. Но нужно помнить, что максимальный срок 1 год. Документы будут рассматриваться 15 дней, и после получения разрешения на временное проживание в этом же отделе по гражданству и миграции можно получить многократную визу для выезда и въезда неограниченного количества раз в Беларусь. Срок этой визы будет равен сроку действия разрешения на временное проживание. Когда истекает срок действия разрешения на временное проживание, его можно продлить. Для этого подаются все те же документы, о которых я говорил ранее. Желательно подать документы на продление за 15 дней до того, как истекает срок действия действующего разрешения на временное проживание. Если у вас возникли какие-либо вопросы с получением разрешения на временное проживание, или же вы получили отказ, вы всегда можете обратиться за помощью к нам. Мы будем рады помочь. До встречи в новых видео.